Итак, всем здравствуйте. Как видите, Fiat Punto 2007 года, 1.3 турбодизель. Значит, проблема, с которой я столкнулся, она не только у меня случается. Эта проблема описана во многих форумах, но, на всем YouTube я не смог найти видео, которое показывает не просто сам момент устранения неполадки с отопителем салона, а именно с той проблемой, что он работает только на 4 скорости, а именно с самим элементом, его конкретно выемкой и заменой. То есть никто конкретно не показал, где он находится. Все говорят, что он где-то там под бардачком, но конкретно где никто не показывал. Так вот я сам с этим столкнулся, решил заменить, все заменил, все сделал, все работает. И сейчас хочу показать всем, кто столкнется с этой проблемой, а обязательно кто-то столкнется, где его искать. Ну, в общем, показываю быстро. Это правая дверь штурмана. Залазим сюда под бардачок. Сейчас, секундочку. Вот видите, это я наколхозил уже для того, чтобы не менять сам датчик. Хотя датчик я купил, но просто решил попробовать то, что советовали. Да, то, что советуют, работает. Значит, ну я наколхозил так, скажем так, по-любительски, не особо заморачивался, взял обычный кабель для электропроводки. Как видите, он не особо там сильно такой толстый. Вот, и ничего, все работает, не коротит, никаких проблем с тем, что машина сгорит ночью, нету. Там особого напряжения-то и нету. В общем, сам датчик, так неудобно расположен. Видите, он кабель идет. Ну, вот белая пластмассовая, значит, хреновина, и в ней располагался конкретно этот датчик. Значит, проблема в том, что его очень сложно вытянуть оттуда. Даже если взять мой случай, когда он не был прикручен, на саморез, он все равно не хотел вытаскиваться. То есть я потерял где-то минут 20, разбил пальцы в кровь, расцарапал, пока его вытянул. Ну, в общем, ничего сложного. То есть вот он, и вот он сидит вот в этой белой пластиковой хреновине. И все просто. Теперь на YouTube будет видео, где показано, где сидит конкретно сам датчик. Так, ну а сейчас занимаюсь второй проблемой, а именно, сейчас, секундочку. Так, сейчас занимаюсь второй проблемой, а именно, как видите, я отсюда снял датчик расхода воздуха. Я его промою, вернее уже промыл жидкостью для мойки карбюраторов. Ну и вот он просохнет, я его поставлю, подключу и посмотрю, как будет работать. Потому что еще в нем была проблема, и у меня оказался он не разборной. Я так понимаю, что во многих моделях он разборной, но у меня он получился не разборной. То есть я его даже достать оттуда не могу, он у меня так полностью в сборе, я его так и помыл. Ну, в общем, вот такая вот ситуация. Теперь на YouTube есть кое-что и от меня.